грозен, как зимний луч. Он юн, силен, тем-то и могуч. Норов хулиганский, дракон наш американский. Своих врагов осилит он мощный. Обнявшись под дождем, на-на-на-на-на-на, усик-сусик паукан, на-на-на-на-на, и мокренькая кисонька, кисонька, кисонька. Это твой телефон говорит: эй, хозяин, тебе кто-то звонит. Посмотрите, кто здесь! Это Микки Маус! Это я! Посмотрите, кто здесь! Это Микки Маус! Зубочистки одной левой кнопкой мыши. Ты только глянь! Отлично! Оба! Драться хочешь или как? Видел? Не люблю природу. Природа и говорящая несовместимы. Клевых людей на проекте Дом-2. С нами Ксения Собчак и Ксюша Бородина. Просто мы такие детки, мы ранетки, просто мы со вкусом детки, мы ранетки, Пепси, Пейджер, MTV, подключайся. Самым Пепси, Пейджер, MTV, подключайся. Самым. в ударе, наш семейный парень вдохновляет он нас. Смех даря! Мы его семья. Гриффины! Дирижабль? Ага. Титр. Встречайте супергруппу Мельпопс. Мельпопс, жу-жу-жу, жу-жу-жу. Мельпопс, как вкусно, ням-ням-ням. Медовые шарики на завтрак. Почувствуй нашу любовь. Если вам не повезло, придут на помощь Инь-Янь-Йо. Сява Продакшн и Лови ТВ представляют нас бодрячком, пацанчики. Бодрячком. Оба! Бодрячком, бодрячком.笑いさそうだよ夜を抜け
Мальчик, иди. Ночной дозор. Всем выйти из сумрака. Вызов брошен нам, не укрыться врага. Это последний бой, навязан нам судьбой. Сошлись миры, танцы войны. Если веришь на судьбу, надейся. Все мы одна семья. Пусть живут и там мы. Плейся, плей, старая нума моей. Нума моей. Нума моей. Проснитесь и пойте, мистер Фриман. Проснитесь и пойте. Нет, я не хочу сказать, что вы спите на работе. Она работала в бутике Берилева, а ее парень не выкинул с работы. Джордж, твоих солдат здесь порвут на части. 250 тысяч отборных солдат Ирака. Они все разнесут. Они всю пустыню пройдут за 1 час. Их взорвут все твои эсминцы. Всех твоих журналистов, дипломатов. Беспонтовая музыка. На самом деле, очень плохая музыка. Что за направление? А? Что за направление? Направление? Какое направление? Что за направление музыки играет там? Московское время 6 часов. Сегодня 11 марта, пятница. Вести. Информационная программа Радио России. Я волна, новая волна. Если решишь, можешь ты стать. Производство Rainbow SRL. Винкс, только вместе мы сильны. Чудеса творить вольны. И всегда устремлены к победе. Ты веришь в чудеса? Нет? Тогда я вынужден тебя огорчить, потому что чудеса на самом деле существуют. Смотри,
Я забрал твою карту. Ага, вот эти ребята. Нет, нет, Дэвид Блейн, нет. Я делаю особую уличную магию. Кто хочет увидеть немного магии? Печеньки! Стрелять, колотить! Печеньки! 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 Round 1. Fight. Hello, Moto. А теперь займемся магией. Пусть старо как мир понятие корчи, порчи, приворот. Практикуем мы к проклятиям современнейший подход. Веселье приносит и вкус бодрящий, праздника вкус всегда настоящий. Лейс, давай праздновать вместе. Я знаю, я его не встречал. Он настоящий. Они настоящие. Дедушка? Новый год. Время исполнения желаний. Волшебная пора сказок и чудес. Не хочу, чтобы вы меня фотографировали, мне надоели. Меня раздражает ваша розовая кофточка, ваши сиськи и ваш микрофон. Все, взяла и ушла отсюда. Встали и ушли. Да, я считаю нормально. Встала и ушла отсюда.